Значит, сегодня мы еще на одном объекте, еще на одном объекте в Украине, скажем так. Объект сложный, он развивался двухэтапно. Сейчас, наверное, даже будет еще третий, четвертый этап, поскольку это все связано с экономией электроэнергии и с подготовкой предприятия к проблемам с электроснабжением. Поскольку они раньше сидели на генераторах, то вторым этапом была смонтирована эта станция. Но обо всем по порядку. Значит, для начала на крыше тут расположено 57 киловатт панелей. Первым этапом был смонтирован сначала один инвертор Huawei 30 кВт и еще стоял один Фрониус на 27 кВт. Он однотрекерный, с этим были небольшие проблемы, но мы их решили. Вот так вот я сделаю, буду ходить. Хорошо. Значит, Первым этапом был смонтирован Huawei Fronius, были смонтированы эти шкафы. Для нас это тоже был начальный опыт. Мы выбрали оптимальную, на наш взгляд, распределение мощности, привязали Huawei через смарт на вводе для контроля, мониторинга и ограничения необходимого генерации мощности. Но Законодательство уже изменилось и с этого года стали оформлять активные, э, такую вещь, как активный споживач, значит, но об этом потом. Значит, э, мы разработали проект более глобальной реконструкции солнечной системы, потому что мы в разрабатывали проект по строительству дополнительных площадей солнечных станций еще на двух постройках, это есть в планах, но поскольку там сложная ситуация в Украине, сложная ситуация в энергетике в Украине. Было принято решение быстренько построить, заменить Фрониус на 27 кВт, Дей на 30 кВт с двумя кластерами по 15 у нас уже на обзоре была такая аккумуляторная система. Они были нам предоставлены компанией Sourbiz как альтернатива аккумуляторам Дей. И, в принципе, характеристики их неплохо показывают. Главное, их не замораживать. Сейчас у нас есть еще один объект. Там есть небольшие какие-то там неурядицы. Но пока мы их решаем. Значит, отдельно об инверторе Дея. Сегодня он у нас открыт. Мы можем увидеть его силовую часть, плату подключения, систему охлаждения. Можем увидеть подключение трансформаторов тока. Пока не подключен вход напряжения для генератора. Ну а сейчас он уже работает, генерит. даже он используется пока далеко не в полном масштабе. Он еще, сюда мы еще присоединим как минимум три поля, сейчас тут подключено в районе 10 киловатт мощности, простите 20 киловатт мощности, потому что два трекера. Тут сейчас в районе 20 киловатт. Вот солнце нам говорит и часы, что сейчас 12.30, а станция ориентирована здесь в основном на три часа, выходит на пиковую генерацию. Отдельно сказать об аккумуляторах. Два кластера, занимают мало места. Мы смогли сюда их нормально расположить. Они так стали. Тут еще не до конца окончен монтаж. Мы в режиме находимся стройки. Что необходимо сказать, это все легко подверглось реконструкции, ничего сложного не было, бага были заложены все коммутационные аппараты. И в принципе очень органично вписалась система необходимая для сброса мощности в сеть. Обувь энерго требует тут располагать реле по напряжению и контактор, мы сейчас отдельно сделаем еще обзор. Ну вот в принципе такая солнечная станция сейчас они работают с эффективностью порядка компенсации порядка 40 процентов расхода электроэнергии с аккумуляторами они еще более повысили эти показатели но будем поскольку эта система была смонтирована до зимы каких-то кардинальных цифр мы пока не наблюдаем и мы какую-то более-менее аналитику и по режимам работы, и по использованию аккумуляторов, и по этому будем иметь на конец этого года, поскольку 90% всех гибридных систем, разношортных систем были смонтированы в 2024 году, и многое было сделано в авральных темпах. Поэтому все это опыт эксплуатации, тем более так уж повелось, что среди сетевых инверторов одним из лучших является Huawei. А на сегодня самым опробованным инвертором является DEA в плане гибридных систем. Значит, на сегодняшний день, если берем безаккумуляторную систему, то станция обойдется порядка 500 долларов за киловатт. Многое зависит от, там, какая будет система крепления, какие панели, там, чуть-чуть дороже, чуть-чуть дешевле инвертор сразу очень большой или чуть или там несколько маленьких потом на цену влияет наличие отсутствия молния защиты есть или нету заземления то есть нужен или не нужен проект потому что если схема электроснабжения предприятия простая и легко определиться короче с нагрузками то это все делается просто если предвидится несколько источников питания если схема сложная, если нагрузка разбросана по сети и требуется более глобальная реконструкция тогда делается проект и уже непосредственно потом рисуется смета но плюс-минус сетевая станция без аккумуляторной нету аккумулятора, стоит до, до 500 долларов за киловатт а с аккумуляторами можно говорить про 800, 900, 1000 долларов за киловатт но такие системы мощностью уже от 50 киловатт, их я бы уже советовал делать только с проектами. Ну, потому что очень много особенностей, которые мы что узнали за последний год. Проект будет стоить ну, в районе от 100 до 200 тысяч гривен. Это полный комплект вместе с экспертизой? Ну, если требуется с экспертизой, то туда ближе к 200 будет, да. да. Какие сроки окупаемости? Значит, сроки окупаемости. Если правильно рассчитана сетевая станция, то сроки окупаемости будут в районе двух лет. Ну, то есть она не генерит избыточную мощность, а если избыточная мощность и активность поживач, то это окупаемость в районе двух лет, потому что цены на электроэнергию просто ошелевшие. А гибридная станция, она окупается в районе 4-5 лет. Но у нее есть совершенно другой эффект. Если вы связаны с тем, что вам необходимо непрерывное электроснабжение, я бы сказал, что она окупится за пару отключений, когда вы поймете, как это быть в отключенном от электричества в городе или там, в населенном пункте любых размеров, а вы ничем не связаны. И с марта по с марта по октябрь эти системы феноменальной автономностью обладают, поэтому но прямая прямые расчеты окупаемости в районе трех лет, в районе пяти лет прошу прощения. Как часто эта система требует технического обслуживания один раз, в год, два раза, нужны ли специалисты или нужно место? Ну, ну лучше иметь договор. Э, Во-первых, есть компании, которые строят, то есть вы выбрали подрядчика, вы строите, построили. Вы определились, что вы с ним играете в долгую. Почему? Поскольку они держат, они ж, у вас оборудование не упадает с космоса, оно, и вряд ли вы его будете завозить сами. Есть у, у оборудования поставщики. Они держат гарантии заводские 5 лет, они общаются с китайцами. Это все очень сложный процесс, это свои сервисные службы. Почему? Потому что гибридные системы, обратите внимание, насколько сложны. Плюс еще в каждом аккумуляторе присутствует куча мозгов. Эти системы, они, я бы сказал, в 3-4 раза сложнее, чем просто сетевой инвертор. Особенно там такой танк, как Huawei. Если говорить о локальном сервисе, то это или компании, которые строят солнечные станции, или энергосервисные компании, или собственная служба энергетиков. Как часто? Я бы сказал, что хотя бы перед сезоном нужен осмотр и обтяжка контактов. Я бы сказал, что летом в пыльное время если есть силы техника, то можно панели помыть, потому что сразу КПД добавить и процентов 10-15. Ну и после летнего режима или в летнем режиме, потому что все это медные контакты, все находится под большой нагрузкой, все это греется, Все желательно обтягивать и контролировать или по нагреву или по цвету изоляции или типовизором, у кого какой есть прибор. То есть, но оставлять эти системы без внимания нельзя. И еще очень правильно и необходимо, чтобы какой-то человек был постоянно на связи с инвертором. То есть, он э, наблюдал за его работой. Особенно, если это две параллельно работающие системы, как здесь, чтобы сравнивать рабочие характеристики панелей. Чтобы понимать, может где-то предохранитель сгорел, контакт нарушился. Панели тоже не бесконечной надежности, поэтому контролировать заходом событий надо. Вмех... Ты хочешь сказать, что эту систему можно просто с мобильного сидя там, на работе, дома, в любой точке мира, посмотреть, да, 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 так и надо. Так они, ну как бы, да. Особенно тем, кто считает деньги, короче. Да. Плохо, что нету единой платформы, то есть... У ДЭИ мониторинг развивается отдельно, тут своя система. Их сложно будет сочленить, но, к сожалению, такая ситуация. В нашем проекте по реконструкции я предвидел замену и Huawei, и все инвертора поставить ДЭИ, все связать в одну станцию, чтобы видеть общую математику онлайн, непрерывно, короче, для того, чтобы не по одному инвертору смотреть, а в целом комплексе и на другом у нас объекте сейчас есть 2D они связались в одну систему имеют один аккумулятор э, не имеют каждая свой аккумулятор, считается обе это очень интересно и точно так же как в этом видео я постараюсь показать мониторинги из компьютера снимем видео отдельно отсюда отдельно отсюда посмотрим характеристики точно так же и там но там просто в одной программе это все реализовано